Ребята, каждый сталкивается с такой проблемой, что постоянно нужно выключать телефон либо так, боковой кнопкой механической, либо он сам через какое-то определенное время выключается. Полминуты в кого настроена минута и так далее. Чтобы выключать по экрану, по такому принципу, вот тут стоит такая фишечка, мы заходим в центр управления, нажимаем, додаем элемент керувания и спускаемся и шукаем такой помощник который называется сейчас мы его найдем ассистент тач активируем его и он у нас появляется на экране включаем у нас появляется вот такой значок то есть после работы там туда сюда мы выключаем раз и уже выключенный экран я сейчас зайду опять по новой экран бачите да Даже если мы будем посмотреть какие-то фотографии или фильм, то все равно будет цей значок в любой точке. Куда б його не поставив, вот він, все время будет. Для того щоб його убирать во время просмотра фильма, или там игры какой-нибудь и так далее. Мы просто опускаем шторку, выключаем ассистент, выходим, и у нас вуаля, все чисто. Чтобы нам не заходить в параметры, настройки, чтобы нам не шукать, ну, в кого там, может быть, основные, там разные. У меня, допустим, так есть доступность, дотик. Вот, ассистент тач. Його треба включати, налаштовувати верхнє меню, нажимати на цю і ставити замкнутий екран. Виходимо, виключаємо цей точ. Виходимо і бачимо, що все чики піки